Всем привет, дорогие друзья! С вами Начало, и я сегодня буду показывать, как делать камень. Да, я сейчас поставил вот такой простой. То, что я не сделал, я погнал. Ой, зеленый. Давайте что развести. Лучше, чтобы у вас в камине была такая серединка. Сейчас покажу. Вот. Вот тут серединка такая осталась. Я так его откладывать. И тут осталась такая серединка. Так, ладно. И откладываем серединку вверх, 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 вверх. Потом тут выделим как камин чего-то. Ну это вообще камин с дымоходной трубой. Ну да. Так, ладно. Так, кто будет у нас камин? Так, тепло у нас было. Так. Все. Да. Все, хватит. Все. Так, чтобы после городечного вам надо выкопать землю и поставить адский камень. И зажечь его. Он у вас будет гореть вечно. Вот все. Его может также, вот домов идет, дымоходная труба. Да, его может также повесить его просто на дом. Если вы не верите, что вот он горит вечно. Ну вот он горит. Ничего не будет происходить. Он не будет потухать никогда, никогда. Даже если вы включите дождь. Вот сейчас. Включу дождь. Там дымок уходит тут. Так, ладно. Я сейчас включу дождь. И посмотрим, как вот этот огонь потушится он или нет. Все, дождь. А, вот. Сейчас. Держи. Вот, дождь включили. Это огонь. Все, напросто потух. Все, он потух. Его нет. Дайте еще вот я покажу. Вот. Все, его нет. А тут он остался. Вот, появился. Точно нет. Ну, вот так. С вами был Петушок. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Всем пока.